Привет, я Саша Капуста, это канал Твой шрифтовый фетиш, серии видео по созданию вариативного шрифта FontLab. В этом уроке мы воспользуемся еще несколькими способами, как создать кириллицу на основе латиницы. Следующий способ — это добавление элемент референсов. Мы это тоже уже неоднократно делали, но вкратце я вам покажу. Возьмем, например, букву «Э», которая по большому счету у нас выглядит как буква «С», только у нее еще есть такая перекладина. Поэтому что мы делаем? Мы выбираем этот элемент тулом, Ctrl-C, вставляем сюда, Ctrl-V, Ctrl-Shift-V, чтобы вставить элемент референс. Теперь жмем на W, чтобы у нас отзеркалился, и теперь можно сюда добавить просто прямоугольником вот так перекладину, но она у нас добавилась здесь, поэтому это не нужно. Делаем новый пустой контурный элемент и в него уже дорисовываем вот так вот перекладину. Я пока делаю это грубо, нажму бриллиант, чтобы он все рассчитал, и в принципе все. Вот у нас буква «Э» готова, но если мы возьмем то же самое, сделаем в какой-нибудь жирной букве, вот так, Ctrl-Shift-V, развернуть, точка с запятой, чтобы расставить автоматически окроши, и здесь вот также нарисуем, также новый. Ну, тут можно сделать так. Я обычно делаю так: Ctrl-Shift-Alt-S, и он у меня создает новый контурный элемент. Тут, в принципе, это то же самое, что сделать вот это. Все, я вот так вот добавляю. И вот у нас получилась буква «Э». Ну, вариант рабочий, конечно, но на самом деле не очень правильный, потому что для того, чтобы оптически компенсировать вот эту вот черноту, которая у нас здесь происходит, нам нельзя просто взять и скопировать букву «С». В идеале нам нужно вот эту часть чуть-чуть сделать поменьше, поуже, вот эту чуть поменьше, вот эти части немножко подраскрыть, немножко изменить динамику вот этой буквы, потому что если мы видим, у нас вот здесь вот такой идет овал, плавненький, и здесь он немножко так грубо заканчивается, потому что у нас так идет, ну, взгляд. Слева направо смотрит. А вот буква «Э» у нас как будто бы сразу упирается в этот вот горб, и потом это идет плавно. Поэтому в идеале нужно взять и вот это вот все сместить сюда, чтобы сместить как бы оптическую вот эту вот часть. Но у нас тогда изменится буква «С». Теперь она уже смотрится грубо. Здесь у нас такой резкий горб, потом плавный спуск. То есть как бы вариант рабочий, элемент референс штука хорошая, но для того, чтобы ее улучшить, нам нужно использовать дельта-фильтры. Вот, потому что элемент референса в целом мы с вами уже разбирали не один раз. Вот, допустим, я сделал вот такую букву, теперь я могу нажать элемент, добавить дельта-фильтр, и я сразу обычно ставлю такие квадратные узлы, чтобы они никуда не двигались, и теперь можем чуть-чуть, буквально там на пару юнитов, вот так подраскрыть, и вот это можно немножко открыть, и динамику вот эту тоже чуть-чуть компенсировать в сторону. Но что у нас здесь происходит? Я жму Shift вправо, а он у меня уезжает влево. Почему? Потому что оригинальный вот этот элемент, как видите, он у нас отзеркален, поэтому все, что я делаю направо, он делает налево. Это тоже учитывайте, когда делаете такие манипуляции. Поэтому я сейчас верну обратно и немножко вот так растяну. Узлы немножко сдвину туда, но у нас потеряла динамика вот здесь. Поэтому я делаю двойной клик здесь и здесь. Видите, чтобы он на место встал, чтобы круглые были точки. Сделаю клик здесь, делаю клик здесь. И все. Теперь у нас «Э», ну, чуть получше выглядит. То есть у нас уже есть какая-то вот эта вот динамика по направлению нашего взгляда. Это никак не портит основную букву «С». Вот. Таким образом мы с вами можем сделать, например, еще букву «И». Мы про нее с вами тоже говорили, поэтому что я делаю? Я добавляю элемент референс. Добавить его можно через, например, меню мышки, элемент добавить референс. Причем это работает только в инструменте контур. Если я сделаю компонентом, я могу только компонент добавить. Компонент нам не нужен. Мы делаем через элемент, добавить элемент референс. Теперь мы вставляем букву P во все мастера. Правда, а здесь что-то у меня сломалось.
Приведу ее в порядок. Ну, пускай хотя бы так будет. Вот. А почему у нас здесь так плохо выглядит? Мне это не нравится. Элемент, добавить элемент reference. Буква P. Во все мастера добавляем. Можем просто добавить контуры, чтобы их редактировать. Нам это не нужно. Добавляем во все мастера. Вот, все у нас есть. Теперь сюда же мы добавляем новый элемент reference, букву I. Вставляя ее. Все у нас работает. Теперь что мы делаем? Мы выбираем букву I и отодвигаем ее в сторону. А для чего это нам нужно? Это нам нужно для того, чтобы сделать вот эту букву I. Что я делаю? Беру вот это. Зажатым Ctrl сдвигаю сильно. Теперь выбираю этот элемент, нажимаю букву E латинскую, она у меня переворачивается. Делаю то же самое вот здесь. Вот у нас буква И. В целом неплохо, но есть нюансик. И это не то же самое, что мягкий знак, который мы с вами добавляли. Она должна быть чуть-чуть уже, потому что она шире, чем мягкий знак, поэтому нам нужно чуть-чуть ее сдвинуть. Но чтобы не деформировать и не разбирать этот контур и сохранить вот эту связь, мы можем добавить сюда дельта-фильтр. Я сразу вот так ставлю все точки и просто на десяточку вот так сюда смещаю. То же самое делаю здесь. Добавляю дельта-фильтр. Раз, раз. И вот так немножко сдвину внутрь. И теперь что мы имеем? Мы имеем, если я не ошибаюсь, букву R, букву P, букву R, которые выглядят одинаково, которые между собой взаимосвязаны. И если я вдруг где-то что-то вот здесь поменяю, то у меня все поменяется и в других буквах, даже с учетом того, что я здесь ее немножко подужал. А вот буква R у нас не работает, потому что я отвязал от нее дельта-фильтр. И, в общем, идею, я думаю, поняли, что изменяя один элемент референса, у меня все взаимосвязаны, как бы они сильно изменены не были. Допустим, если я даже сделаю, чтобы дельта-фильтр у меня выглядел так. Так. Ну, здесь у меня, допустим, вот так будет. Здесь будет вот так. Все равно, если я вот тут что-то буду изменять, видите, у меня все с учетом этой коррекции в дельта-фильтре смещается. Поэтому дельта-фильтр — это безумно удобная штука, и в целом, ну, она очень-очень нам пригодится. По такому же принципу мы делаем букву B. Если мы посмотрим на букву B, то у нее вот эта буква B — это не то же самое, что просто мягкий знак. Из-за того, что сверху у нас есть перекладина, нам нужно немножко полуовал подопустить. А если посмотрим на букву U, то это не то же самое, что просто буква N, часть буквы N и овал, потому что она получается очень широкая. Овал нужно тоже немножко вот так поджать. Ну, допустим, я сразу сейчас по-быстренькому это сделаю. Где у нас буква U? Открываю ее, добавляю в качестве элемента референса букву H. И элемент референса добавляю букву O. И вот тут нам нужно будет отвязать букву N. Сделаю ungroup, чтобы он убрал все связи, так сказать, между ними. Потому что он добавил группами. Из-за того, что в оригинальной букве N у нас есть стикер и вот эти контуры, он их добавил группой в другую букву в качестве элемента. Поэтому я их разбираю, и теперь могу управлять ими отдельно. Но при этом у меня N все равно еще ссылается на другие. Мы можем это увидеть вот здесь. Если я включу отображение связанных ячеек с конкретно этим элементом, мы увидим, что он ссылается на латинскую N, на кириллическую N. Но нам это не нужно. Поэтому мы жмем либо вот сюда, либо вот здесь выбираем Decompose. Нет, точнее Unlink. Unlink, он отвязывает все связи. Ну, я могу, например, сделать вот здесь, вот так вот нажимаю. Теперь, если у меня рядом стоит буква N и буква O, вот они, я могу удалить вот эту вертикаль, а вот это могу сдвинуть примерно вот сюда. От буквы O я не отвязывал никакой связи, поэтому что я делаю? Я выбираю ее, разгруппирую, чтобы дельта-фильтр применялся не на группу, а на конкретно сам контур. То есть чем меньше ступеней
между ними, тем лучше. То есть максимально желаемо делать все на оригинальном контуре. В общем, я делаю что? Я элемент тулом выделяю, жму Ungroup. Стикеры эти мне не нужны, я их удаляю, они мешаются. Теперь на этот элемент я вешаю дельта-фильтр. Вот здесь можно сдвинуть на 10, здесь можно сдвинуть на 10. Вот эти точки, они интерполировались промежуточно, поэтому здесь ничего не нужно делать. А вот тут, в принципе, вот у нас получилась готовая буква О. Здесь точно так же, если я сдвину, вот, тоже надо здесь все разгруппировать, сразу все глифы я выбрал. Это я удаляю, это я удаляю. Вот если я тут что-либо сделаю, видите, у меня N тоже испортится, потому что у нас она связана. Поэтому я убираю связь, удаляю теперь. Вот у нас U получилось, но она слишком большая, поэтому я ее дельта-фильтром. Раз, два. Раз, два. Это многовато, по 10 достаточно будет, чтобы овал не ломался. Вот. И ну, вот как-то вот так можно ее сделать. В общем, все. Вариативность у нас, по идее, работает. Да, вариативность работает, с дельта-фильтрами все работает. Единственное, важный порядок дельта-фильтра, когда вы его назначаете в панели Elements, этот элемент смещается в самый верх. То есть оно могло случиться вот так. И теперь вариативность уже не работает. Видите, она уже деформируется. Почему? Потому что у нас здесь порядок. Количество совпадает, количество точек, количество элементов, все совпадает, но не совпадает их порядок. Поэтому вот так у нас ломается интерполяция. Поэтому я просто возвращаю все как было. Можно воспользоваться этими переключателями, которые смещают ниже либо выше. Вот, сместил выше, и все у меня починилось, все работает. Ну, в общем, с помощью дельта-фильтра мы можем с вами быстро сделать. Поэтому я сейчас за кадром доделаю остальные буквы, и потом мы разберем еще какие-то техники. Если по ходу этого урока у вас возникли вопросы, то задавайте их в комментариях на русском или английском языках. Этот курс залит сразу на несколько видеоплатформ, а значит я могу их не увидеть. Поэтому подписывайтесь на канал в Телеграме и задавайте вопросы в чате «Делаем буквы». Все дополнительные материалы будут выложены на сайте «Твой шрифтовой фетиш». Там же вы сможете найти шрифты Rayер и Zasker, которые я упоминал в курсе. А еще делайте скриншоты вашего шрифта, хвастайтесь в соцсетях и отмечайте «Твой шрифтовой фетиш» в публикациях с этим хэштегом. Мне и вашим шрифтовым коллегам будет интересно посмотреть на ваши успехи в ходе этого курса. Если видео оказалось для вас полезным, подписывайтесь на канал, ставьте лайк и увидимся в следующих уроках.